Всем привет! Сегодня на чистке ноутбука Acer Q5 VPH. Смотрю сейчас видео по разборке этой модели. Очень долгое. Попробую сейчас тоже разобрать, почистить. И послушаем, как он работает. Как пылесос. Вот так он трещит. Что-то с вентилятором надо, наверное, смазать. Сейчас посмотрим температуру какая. Температура без нагрузки 53-54 градуса. Вот 56 сейчас. Посмотрим после чистки сколько будет. Мужик по-прежнему разбирает. Уже 20 минут. Сейчас попробуем повторить.
по-прежнему попалась плата без охлаждения моста или хаба. Даже термопрокладки нет. Здесь разъем под видеочип, который мог бы здесь быть. Здесь, значит, видео через процессор идет. Охлаждение все забилось. Скорее всего, это волосы кошачьи. Поэтому, наверное, вентилятор весь запутался в них и трещал. Сейчас разберем поближе, посмотрим. При открытии оказалось, правда, здесь, скорее всего, волос. Вот здесь еще забился решетка, и воздух плохо проходил. Сейчас почистим. Может, даже термопасту не буду менять. Может, поменяю заодно. Сейчас посмотрим. В принципе, термопаста еще не высохла. Достаточно сухо. А нет, высохла. С виду выглядит, как будто не высохла. Все уже сыпется. Значит, термопасту тоже будем менять. Правда, у меня жидкая, но лучше, чем это, точно. После очистки вентилятор по-прежнему гудит. Скорее всего, вовнутрь волосы намотались. Сейчас попробую разобрать, почистить и смазать заодно. Нифига, короче, я вентилятор так и не разобрал. Он не снимается. Под наклейкой нету стопорного кольца. Здесь что видно. Витки катушки. Если здесь капнуть маслом, я боюсь, замкнет что-нибудь. Поэтому я решил здесь ничего не смазывать. Там вот видно две защелки, возможно, на них держится вентилятор. Я попробовал поддеть их, она так и не снимается. В общем, решил я не смазать пока его. Попробовать так запустить, может, не будет гудеть. Потом посмотрим.
сборки заметил, что шлейф от экрана плохо вставляется с одной стороны. Кстати, когда вытаскивал, заметил на нем тоже грязь. Как оказалось, если здесь вот видно, там внутри справа он черный. То ли грязь туда попала тоже, то ли это окисление. Оно мешает защелкнуться разъему. Сейчас попробую его почистить. Вроде почистил. Внутри я так и не понял, что было. Какая-то консистенция больше похожая на эти же волосы. Только немного зеленоватый. Просто так не вытаскивались, пришлось растворителем смочить сначала их, потом иголкой выковыривать. Надеюсь, никакие контакты я не повредил, пока очистил. Сейчас проверим. После чистки температура при старте системы 44 градуса, 41, ну примерно, короче, на 10 градусов меньше. Но при старте, конечно, он все равно дребезжал чуть-чуть, конечно, потише, чем раньше. Но тем не менее, все-таки его смазать нужно. Но я не знаю, как его смазать. Оставлю пока так. Посмотрим сейчас при нагрузке, какой шум будет у вентилятора, еще проверим. Вот при нагрузке 60 градусов он начинает раскручиваться. Конечно, потише, чем раньше, но все равно шумит. Неприятно. Как его смазать, я фиг знает. Пускай пока так работает. Дальше посмотрим. Вот он посильнее стал раскручиваться. Шумит, наверное. Возможно, так же, как и раньше. Но если он не будет при этом отключаться, то есть перегреваться, то в принципе
Пока можно остановиться и так, на таком варианте. Будем тестировать. Вот сейчас вот 45 градусов. Он уже не перегревается. Вентилятор отключился. Примерно при 50 он начинает опять включаться, охлаждаться. Ну, в принципе, все. Всем пока.